Привет, друзья! Здрасте! Вы на канале Heartbreakers. С вами Андрей Михаил. Всех поздравляем с праздниками! С наступившими, наступающими и так и далее. Продолжающимися. Да. А мы тоже продолжаемся. Знаешь, как говорят мальчишки девчонки, а также их родители: салатик вкуснейший! Попробовать хотите ли? Хотим. Так вот: король салатов на любом столе. У опять... <laughs> меня все улетает. <laughs> за минуту улетает со стола. <смех> <смех> Я подержу тут. <laughs> Салат очень легкий, рецепт очень быстрый, готовится легко, за 5 минут, съедается еще быстрее. И мы сейчас это вам продемонстрируем. Поехали. Поехали. Мы начинаем готовку. Так как салат у нас слоеный, то сначала мы все ингредиенты порежем, измельчим, натрем на терке и только потом будем укладывать слоями. Первая у нас курица. И вперед режем. Очень меленько сейчас сделаем. Итак, наша курочка нарезана. Сыр мы берем гауду. Взяли и натираем его на средней терке. На той же терке натираем яйца. С апельсина снимаем кожуру и нарезаем кубиками. А сейчас измельчаем орехи. Начинаем выкладывать салат слоями. Первый слой курицы. Дальше идет My последние штрихи украшаем наш салат зеленью и зернами граната. И наш салат готов! Друзья, рецепт вы уже увидели, он для всех будет в описании внизу под видео. Хотим также отметить, что морковку по-корейски, которую вы видите здесь, мы готовили несколько рецептов назад, и вы ее можете вот здесь под, на, по этой ссылочке перейти, просмотреть. Вот тут она будет. Да, вот она. Вот, вот. Ну ты ж видишь, вот она. Ну, не каждый может видеть. Вчера, сегодня, завтра. Да, а мы готовы пробовать. Уже, да? Ну давай, пора. Ну, чин-чин. Какая красивая подача. Давайте сейчас. Сказочно вкусный салат. Будьте осторожны, он очень вкусный. Будьте неосторожны, у вас его съедят за минуту. Мы сами. Готовы его съесть за минуту? Можно? Потому что хочется да. быстро. Лайк. Очень. Очень. Комментируйте хочется. Пишем. Не пропускайте рецепты. Подписывайтесь. Ждем ваши комментарии.